Ой, Буся. Ой, как красиво. Бусечка. Какая красота. Какая красота. Вы только посмотрите. Ну, повернись. Ну, повернись. Покажи всю красоту. Ну, покажи. О, вторая красота пришла. Говорит, на меня смотрите. Меня покажи. Нет, ну это шикарно, я считаю. Я считаю, что это вообще пик моды. Парус, да? Крыло бабочки. Кто там? Кто там? Ой, ой. Кто это? Кто это там? Кто это? Подкрался. Подосиновик. Под березовик. Мы тут аж напугались. Думали, лось. Лось. Или камни пустороги. Точно. Ой, кто это? Кто это? Кто это такой? Точно он? Ой, точно. Ой, Вовочка, Вовочка пришел. Молодец, что пришел, скажи. Мы тебя заждались. Молодец, что не лось. Смешные такие. Мы тут гуляли. Нашли белый гриб. Или подберезовик, я не поняла. Вот что случилось с колесом после последней встречи с Вензой. Не выдержала нагрузки. Не выдержала испытания челюстями ротвейлера. Да, вот так. О, молодец. Надо новое купить. Кот вообще офигел, блядь. Что такое? Еще кусок оторвала. Молодец. Давай, давай, давай. Ой, все. Спасибо тебе за массаж. Какие-то маленькие птички дразнят кошку ночью. Бусечка, новое дерево осваиваешь.
ты залезла, наверное, посмотреть, кто там кричит так. Оттуда видно лучше. Курятник этот. Это план. Проверить забор на прочность. Тоже что ли ветку эту отпилить надо? Мне кажется, она согнется под весом. Не даст пройти к забору. Ветка куст какой, а? Ага, а ветки-то высоко расположены. Вон вороны уже офигели, чирикают, каркают. Говорят, кто там на дерево наше залез? Вон волнуется птица. Слышишь, Буси? Тебя испугалась. А это сорока. Ну чё, кошка, слазь. Как залезла, так и слазь, блин. На такую высоту взобралась. Веток-то нету внизу. Только сухие. Сейчас брякнешься, блин. О, ну более-менее, более-менее. Кто это такой крадется тут за спиной, а? Подкрадухи устроила какие-то, ой. Да-да-да. Не получилось врасплох застать человека, да? Человек-то опытный уже, охотник. Не каждый леопард его сможет задрать. На своем участке тем более. Да? На бусечку. Ну, человека не поймать своего. Королева Буся. Такси заказывали от забора до вольера. Добро пожаловать, Бубочка. Заходите. Машинку. В машинку заходите. Кататься поедем. Недалеко, правда. Правда, недалеко.